Перед нами новый Mercedes-Benz CLA Shooting Brake. И в этом поколении он теперь доступен и как электромобиль. Фактически первый универсал Mercedes с полностью электрической версией. Сейчас разберем все, что важно знать об этой очень необычной модели. С вами AJ на авточувстве. Начнем сразу с передней части. Вы уже слышите этот приветственный звук. Как только подходишь к машине, она разблокируется и начинает тихо оживать. Приглашать сесть внутрь. Мне нравится этот передний дизайн с акульим носом. Здесь глянцевая черная решетка с LED-звездами. Ночью они подсвечиваются. Также здесь фара мультибим LED с фирменной графикой. И обратите внимание, очень хорошая аэродинамика. Много плавных поверхностей, много мягких линий. Коэффициент сопротивления здесь действительно низкий. Около 0,21. Новое поколение CLA стало заметно больше. Теперь длина 4,72 метра. Машина выше и, главное, увеличилась колесная база. Это должно дать больше пространства в салоне. Проверим это, когда сядем внутрь. Есть разные варианты колес. Здесь установлены 19-дюймовые AMG диски. Но важно понимать, адаптивной подвески нет ни в одной версии. Поэтому 18-дюймовые колеса с более высоким профилем, скорее всего, будут комфортней. Проверим это уже на ходу. Сам термин Shooting Brake здесь немного условный. Да, визуально кажется, что это двухдверка. Но по факту это полноценный пятидверный универсал. Просто для более спортивного вида здесь сделали покатую линию крыши в зоне задней стойки. И в целом силуэт получился очень удачным. Действительно аккуратный, продуманный дизайн. Еще одна новая деталь – двухцветная задняя часть крыши. Здесь огромная панорамная крыша, и верхняя секция дополнительно окрашена в черный, это визуально вытягивает профиль, а ниже остается полоса цвета кузова. В итоге очень элегантный образ. И, на мой взгляд, довольно редкое решение для этого сегмента. Универсал с таким дизайном. С этого ракурса видно, что задняя дверь здесь не плоская. Она заметно наклонена и довольно сильно закруглена, и это по ощущениям хорошо работает на аэродинамику. Также нравится цветовая графика. Здесь повторяется фирменная звезда как спереди, и есть единая LED-полоса по всей ширине. Версия 350 4MATIC – это топ в линейке. О батареях поговорим чуть позже, но, как понятно из названия, здесь полный привод. В базе мотор на задней оси и интересная двухступенчатая трансмиссия. Первая передача для тяги на низких скоростях. Особенно это важно при буксировке или под нагрузкой. Вторая для движения по трассе, чтобы снизить обороты и повысить эффективность. В целом дизайн очень чистый, простой, обтекаемый. Мне нравится этот контраст черного и белого. А вам как? Напишите в комментариях. CLA Shooting Brake построен на одной платформе с JLB. Так что скоро сможем сравнить их напрямую, обзор JLB тоже будет. По батареям есть два варианта. 58 или 85 кВт-часов чистой емкости. Мощность от 165 до 260 кВт. Привод задний или полный. И здесь используется 800-вольтовая архитектура. Это значит быстрая зарядка до 320 кВт. За 10 минут можно добавить примерно 320 км запаса хода. Обычная зарядка 11 кВт в базе и до 22 кВт опционально. Посмотрите на камеры в боковых зеркалах. Вообще здесь очень много сенсоров. Платформа буквально напичкана технологиями с расчетом на будущее. Уже сейчас есть широкий набор ассистентов, и со временем будут добавляться новые через обновление по воздуху. Но из-за этой камеры пришлось изменить форму зеркала. Оно стало уже, и самой зеркальной поверхности здесь немного меньше. Похоже, машины постепенно вытесняют человека. Будущее уже наступило. Вот ключ. Можно просто держать его в кармане. Подходишь к машине, она сама открывается, ручки выдвигаются. По ощущениям все сделано довольно добротно. И звук закрывания двери тоже хороший. Еще один важный элемент. Безрамочные двери. Смотрится очень чисто современно.
Материалы сверху мягкие, и здесь тоже. И дальше это продолжается ниже по двери. Вот здесь уже чуть жестче, но в целом все нормально. Управление сиденьями классический Mercedes. И хорошо, что это реальные кнопки с кликом, а не просто сенсор. А вот это решение мне не нравится. Здесь всего два переключателя стеклоподъемников. Чтобы открыть задние окна, нужно сначала переключиться отдельной кнопкой. Честно, просто добавьте еще два переключателя. Было бы намного удобнее. Мне это решение не очень нравится. Переносим внимание в салон. И первое, что здесь сразу бросается в глаза, это суперскрин по всей ширине передней панели. Также мне нравятся эти сиденья. Это Артика, искусственная кожа, веганский материал. И по центру вставка под замшу. Она дает хорошее сцепление. В зависимости от версии AMG Line или другие комплектации, форма сидений тоже отличается. При посадке приходится немного пригнуться. Хотя крыша выше, чем раньше, это все еще не JLB. Но как только оказываешься внутри, ощущение очень водительское. Руль компактный, удобный. Но главный вопрос, как вам эти три больших экрана перед глазами? Давайте посмотрим поближе. И приятно видеть, что вернули физические ролики и переключатели на руле. Да, они все еще сенсорные, но их можно нажать. Есть четкий клик. Это не просто касание, и это хорошо. В целом мне нравится, что их вернули. Селектор передач здесь на рулевой колонке, и кнопка старт-стоп встроена прямо в него. Слева управление светом и дворниками. Часть суперскрин — это цифровая приборная панель. Можно выбрать разные темы оформления, и вместе с этим меняется цвет и стиль приборов. Возможностей кастомизации стало заметно больше. Но главное, можно гибко настраивать отображаемую информацию. Можно вывести карту на весь экран, или ассистента водителя, или классические приборы. Плюс к этому большой и очень четкий проекционный дисплей. Бардачок с доводчиком и резиновым покрытием, но он не очень глубокий. А вот интересный момент. 14-дюймовый экран для пассажира. Даже с камерой. Можно смотреть наш канал в дороге на YouTube, или Disney, или запускать игры. Это опция. Не уверен, что это действительно нужно. Но если хочется, такая возможность есть. Для водителя, на мой взгляд, важнее другое. Здесь тоже 14-дюймовый сенсорный экран, работает новая система MBOS, последней версии MBUX, с двумя AI-ассистентами. Навигация построена на Google Maps, и здесь используется Google Gemini. Он понимает более сложные команды и может обрабатывать несколько задач сразу. За счет этого навигация работает более естественно и точно подбирает маршруты. При этом система учитывает особенности электромобиля. Рельеф, расход, количество зарядок. Все это она рассчитывает сама и оптимизирует маршрут. По сути, очень умная система. А за общий голосовой ассистент отвечает ChatGPT. С машиной можно просто разговаривать и управлять функциями таким образом. По приложениям все как в смартфоне. Можно объединять их в группы, перетаскивать, менять порядок. Интерфейс максимально привычный. Есть разные варианты подсветки салона, которые меняют внешний вид суперскрина. Например, спокойная тема в стиле подводного мира. Так как это электромобиль и звука двигателя нет, можно выбрать разные звуковые профили. Они сопровождают разгон, торможение и в целом создают ощущение отклика машины. О, Roaring Pulse. Интересно звучит. А вам как? Здесь также большая панорамная крыша с системой Sky Control. Видите эти маленькие звезды? Ночью они подсвечиваются.
и сама крыша с электронным затемнением. Можно сказать: «Эй, Мерседес, открой крышу». Чем могу помочь? Открыть крышу. Выполняю. И она меняет прозрачность. Можно выбрать разные режимы, разные рисунки. Например, затемнить часть крыши, а часть оставить светлой. Если, скажем, дети спят сзади, можно сделать там тень, а себе оставить больше света. Возможностей здесь довольно много. По центральной консоли она двухуровневая. Снизу есть место, куда можно зафиксировать, например, планшет или книгу. Здесь же USB-C порты и отдельный вывод, чтобы протянуть кабель вверх и положить телефон сюда на зарядку. Либо можно использовать беспроводную зарядку. Она находится здесь. Управление в основном сенсорное. Есть общая панель, которую можно нажать, но отдельных кнопок почти нет. Зато есть быстрый доступ к камерам парковки, это удобно. Чуть позже покажу их подробнее, там есть интересные функции. Подстаканники с фиксаторами под разные размеры бутылок. И мягкий подлокотник с дополнительным отсеком внутри. Сила и Shooting Brake умеет парковаться сам. Да, это уже не новая технология, но здесь система работает очень уверенно. Нажимая кнопку парковки, машина сразу распознает все места вокруг. Если включить камеру заднего вида, она еще и показывает, где именно они находятся. Дальше просто выбираю Park Now. Я не трогаю ни газ, ни тормоз, ни руль. Руки и ноги можно убрать. Машина все делает сама. Я лишь держу ногу рядом с тормозом на всякий случай. И вот она уже припарковалась, сама включила режим парк, и можно спокойно выходить из машины. Теперь посмотрим задний ряд. Напомню, база стала длиннее. И проем задней двери тоже увеличили. Садиться в целом удобно. Но из-за низкой линии крыши нужно немного пригнуться. Зато запас по голове хороший. Даже выше линии взгляда. Панорамная крыша добавляет ощущение пространства. Поэтому внутри довольно просторно. Сидишь низко, поэтому ноги немного приподняты. Из-за этого поддержки под бедром не так много. Но зато пол здесь ровный. Это моя посадка за рулем. Мой рост 172 см, и, как видно, места для коленей достаточно. Ступни можно немного завести под переднее сиденье. В центре тоже есть место, поэтому 3 человека могут ехать с нормальным уровнем комфорта на короткие или средние дистанции. Пару часов вполне реально. Снаружи 2 крепления Isofix для детских кресел, но мне не нравится, что эти пластиковые направляющие просто снимаются. Их легко потерять или придется хранить отдельно. В остальном все хорошо. Есть центральный подлокотник с подстаканниками и держателем для телефона. Карманы за спинками сидений. Посмотрите на дефлекторы, по дизайну напоминают турбины. И приятный момент, они четко фиксируются при регулировке. Внизу USB разъемы. Сила и Shooting Brake уже в базе оснащается электроприводом крышки багажника. И, конечно, главная особенность здесь – это сам универсал. Объем 455 литров – очень хороший показатель. Также удобно сделаны направляющие для шторки багажника. Они двигаются по каналам, и с ней не приходится возиться. По бокам есть крепежные петли и розетка на 12 вольт. Погрузочная площадка почти ровная, есть небольшой порог,
поэтому чемоданы придется немного приподнимать, но это скорее мелочь. Здесь же кнопка выдвижного фаркопа. В этой версии Foamatic можно тянуть до 1800 кг, очень достойно. А вот чего не хватает, нет кнопок, чтобы сложить спинки сидений прямо отсюда. Придется идти ко второму ряду и складывать их вручную. Зато после этого получается ровная грузовая площадка. И, как и ожидалось, здесь есть передний багажник, Франк. Объем 101 литр. Мой ручной чемодан спокойно помещается и еще остается место. Также в базе идут рейлинги на крыше, и на них можно загрузить до 75 кг. И в зависимости от версии буксировочная способность также до 1800 кг. Для электромобиля это действительно сильный результат. Итак, Silhouette Shooting Brake в городе. Как он ощущается теперь, когда стал больше? Не слишком ли он крупный для узких улиц? Давайте проверим. Я сейчас в небольшом прибрежном городке на Майорке. Чтобы легче ориентироваться в городе, здесь есть несколько действительно полезных функций. Первое – ограничитель скорости. Я очень люблю использовать его в городе. Многие путают его с круиз-контролем или системами удержания дистанции, но здесь все проще. Он просто не дает разогнаться выше заданной скорости. То есть я сам задаю лимит, и машина следит, чтобы я его не превысил. Соответственно, никаких штрафов. И работает это очень умно. Система считывает дорожные знаки и автоматически подстраивается под изменение ограничения. Плюс здесь используется интеллектуальная рекуперация, машина сама подтормаживает, чтобы не выйти за пределы скорости. Вот сейчас я поставил лимит 30 км в час, еще под уклон. И машина сама замедляется, чтобы не превысить эти 30. Это очень удобно. Не нужно постоянно смотреть на спидометр. И эта система работает не только по скорости. Например, если я слишком быстро приближаюсь к машине впереди, она тоже это видит и автоматически начинает тормозить. То есть часть нагрузки с водителя просто снимается. Вот сейчас подъезжаю к перекрестку, и машина уже сама замедляется. В итоге такие системы реально упрощают езду по городу. Если не хочется полагаться на интеллектуальную рекуперацию, можно просто переключить режим лепестком. И тогда выбираешь, обычная рекуперация или усиленная. И это уже полноценный режим одной педали. Вот сейчас я полностью отпустил педаль газа. Жду, пока пешеходы перейдут дорогу, и машина сама остановилась до нуля. В городе это действительно удобно. Если каждый день ездишь на постоянной пробке, в таком режиме ехать заметно проще. А чтобы вернуться обратно в интеллектуальный режим, достаточно дважды щелкнуть лепестком. И система сама снова управляет рекуперацией. Теперь по подвеске. Напомню, адаптивной подвески здесь нет, только фиксированная настройка. Но сзади многорычажная схема и используются гидравлические ограничители хода. И за счет этого она неплохо сглаживает неровности. Например, люки, ямы, небольшие городские неровности, все это ощущается мягче. Я бы сказал, 18-дюймовые колеса – это хороший выбор. Они все еще выглядят нормально и дают чуть больше комфорта за счет профиля. В целом подвеска настроена довольно удачно. Машина остается достаточно мягкой. Но, конечно, на брусчатке или на более жестких неровностях это все равно чувствуется в салоне. Так что, пожалуй, 18 дюймов оптимальный вариант. Посмотрите на этот вид, очень красиво. И за счет панорамной крыши в салоне много света. Атмосфера получается действительно приятная. Прямо хорошее место, где хочется находиться. Лобовое стекло большое. Боковые окна тоже нормальные. А вот обзор назад немного ограничен.
Из-за этой покатой линии кузова в стиле универсал купе заднее стекло по высоте довольно небольшое. И, соответственно, назад видно не так хорошо. Но это компенсируется камерами и ассистентами. Плюс навигация здесь очень удобная. Если город незнакомый, система с дополненной реальностью подсказывает, куда поворачивать. В целом все очень просто и понятно. Руль легкий. Я сейчас еду в режиме комфорт. И отклик на газ здесь очень мягкий. Без рывков. Машина трогается спокойно, ползет медленно. Реакция немного сглаженная, поэтому не нужно точно дозировать газ, особенно в режиме одной педали. И в итоге это снимает лишнее напряжение. В городе ехать действительно комфортно, прямо комфортно. Итак, сила и шутинг-брейк на трассе. Выезжаем сейчас на автостраду. Посмотрим, как он себя ведет. Первый электромотор. И сразу чувствуется разгон очень легкий. Такие быстрые перестроения в потоке даются вообще без усилий. И благодаря всем этим сенсорам, даже если ассистенты еще не включены, машина уже сама подтормаживает, чтобы держать дистанцию. То есть даже без адаптивного круиза у тебя есть базовый уровень безопасности. Но давайте включим систему. Двойное нажатие, ассистенты активны. И здесь есть очень полезный момент. На приборной панели видно, что именно видит машина. Я вижу разметку, вижу свою полосу, вижу машины впереди, вижу машины сзади. Система даже распознает съезд. И это дает уверенность. Ты понимаешь, как она работает. Машина держится ровно по центру полосы, очень спокойно и стабильно. И теперь она помогает перестраиваться. Делает это безопасно и аккуратно ведет машину в нужную полосу. Теперь немного о комфорте. Подвеска, напомню, без адаптивных амортизаторов. Но при этом она неплохо справляется с волнами на дороге. Покрытие здесь довольно ровное, но легкие вертикальные колебания все же чувствуются. И подвеска с этим работает аккуратно. Я бы сказал, базовая настройка демпфирования здесь получилась удачной. По шуму мотора, конечно, нет. Можно включить разные звуковые профили, но на трассе машина едет тихо, без лишнего фона, и это хорошо. Нет постоянного гула, который обычно утомляет в дороге. При этом небольшой шум от шин все же есть. А вот аэродинамика отрабатывает очень хорошо, ветра почти не слышно. И в целом уровень комфорта здесь высокий. Салон хорошо изолирован от внешней среды, прямо хорошо изолирован. Руль сейчас стал чуть тяжелее. Плюс работает ассистент удержания в полосе, он по сути не дает мне... Вот смотрите, сейчас машина сама перестраивается, да. И с включенными ассистентами ощущение руля уже не так важно. Потому что система рулит за тебя. И из-за этого обратная связь получается немного неестественной. По сиденьям они хорошо держат тело. Мне нравится материал Артико, и эта вставка под замшу. Сцепление хорошее, я не скольжу в поворотах. Сами сиденья немного узкие, но для моей комплекции подходят нормально. Так что лучше попробовать разные варианты и подобрать под себя. По обзорности на трассе все хорошо. Основной фокус, конечно, вперед. И здесь большое лобовое стекло. И в целом это действительно хорошая машина для дальних поездок. Как Силэй ведет себя на серпантине, давайте посмотрим. Переключаюсь в Dynamic Select. Режим Sport. Здесь версия 4MATIC. 2 электромотора спереди и сзади. И включен звуковой профиль Roaring Pulse. Звучит как будто какой-то
Инопланетный V8, сложно описать. Есть низкочастотный гул, но, конечно, без реальных цилиндров. Поднимаемся аккуратно, дорога узкая, есть пешеходы и велосипедисты. Но посмотрим, как машина себя показывает. И первое, что сразу замечаешь. Силой управляется заметно лучше, чем JLB. Они на одной платформе, но разница ощущается. По прямой оба едут хорошо, но руль здесь гораздо точнее. И обратная связь естественнее, в отличие от чуть глухого JLB. И за счет этого у машины появляется более спортивный характер. Разгон, конечно, тоже очень уверенный. Электромотор здесь раскрывается полностью. Полный привод дает отличный зацеп, если задние колеса теряют сцепление. Передние сразу подтягивают машину. И это прямо чувствуется, запас тяги очень большой. Плюс тяжелая батарея внизу, она снижает центр тяжести. И в итоге все это вместе дает очень интересный результат. Машина неожиданно азартная на таких извилистых дорогах. На таких скоростях и на более грубом покрытии подвеска ощущается немного подпрыгивающей. Но с другой стороны, это добавляет ощущение спортивности. При этом движение кузова не резкие, нет жестких ударов. Все остается под контролем, вверх-вниз машина отрабатывает спокойно. По тормозам в целом нормально. Но так как здесь в основном работает рекуперация, педаль нужно нажимать чуть сильнее, чем ожидаешь. При этом установлены обычные дисковые тормоза по кругу, так что запас по торможению есть. Но да, усилие на педали немного выше привычного. Теперь по расходу и запасу хода. Мы проехали тестовый маршрут примерно за 1 час 37 минут здесь на Майорке. Был город, немного серпантина и трасса со скоростями около 100-120 км в час. Общий пробег около 100 км. Средний расход 16 кВт-часов на 100 км. В таких условиях можно рассчитывать примерно на 530 км запаса хода. Сейчас уровень заряда 69%. И система показывает еще около 433 км. По цене. Сила Shooting Brake в электрической версии начинается примерно с 48 тысяч евро. С большой батареей и опциями это уже 58-60 тысяч евро. Недешево. Но и предложение здесь довольно уникальное. Таких электрических универсалов на рынке немного. Например, Volkswagen ID.7 Tourer, но он заметно крупнее. Можно посмотреть на BMW i4, но он дороже, и это уже не универсал. Так что главный конкурент здесь скорее родственный Mercedes-Benz GLB. Подписывайтесь на канал, скоро сравним их напрямую. Если говорить в целом, Силай действительно закрывает много задач. Он динамичный, достаточно быстрый, просторный внутри и насыщен технологиями. Вопрос остается только в долгосрочной надежности. Платформа новая, и это еще предстоит проверить. Но если смотреть на предыдущий опыт, скорее всего модель окажется успешной. А как вы считаете, напишите в комментариях. И посмотрите другие обзоры на канале. Увидимся дальше.